Vous serez arrivé il y a 1 mois et demi. Полтора месяца назад вы C'était plus risqué. проснулись бы, если решили начать, это было бы намного более рискованно. Il y en a certaines qui ont pris le risque. Но некоторые рискнули. Вот она, например. Okay, c'était plus risqué. Maintenant, А сейчас les public auctions, elles ont démarré. начался открытый аукцион. Il y a une auction tous les jours qui va Каждый день проходит аукцион и Donc maintenant, vous несколько. pouvez attaquer Теперь можете в атаку, в атаку, в атаку. à fond les ballons. Et На amusez-vous полную et катушку. restez simple. Главное, веселитесь и Amusez-vous et restez будьте simple. проще. Веселитесь и будьте проще. Da, ok. C'est très important. Это важно. Voilà. Alors évidemment, on pourrait parler de plein de choses, mais on ne peut pas. Можно говорить о многом, но слишком поздно, к сожалению. J'aimerais bien prendre Я бы une хотела demi-heure avec les gens qui sont impliqués pour expliquer comment faire pour aller encore plus vite. еще полчасика провести с людьми более вовлеченными из вас, чтобы объяснить, как двигаться вперед быстро. Amusez-vous. Но главное, веселитесь. Mais vraiment, quoi. Реально. Mais vraiment, je vais vous dire un truc, éclatez-vous avec ça, mais restez simple et И éclatez-vous. будьте проще, Ne ratez pas cette отвлекайтесь. opportunité. Не пропустите эту возможность. Не пропустите ее. Не пропустите ее. Votre risque, il est minime par rapport à ce Ваш que vous pouvez риск gagner. минимальный. Ne laissez pas passer В ça, vous сравнении allez с тем, что вы halluciner. можете заработать, не пропустите возможность, потому что вы обалдеете. Вы обалдеете. Restez dans un bon état d'esprit, vous allez voir, c'est très... Оставайтесь в правильном настрое, и вы увидите, что все пойдет прекрасно. Da. Ce soir, d'ailleurs, И сегодня, tout à l'heure, on кстати, a parlé des hybrid auctions. мы говорили о гибридном Comme je disais, аукционе. il y a des gens qui gagnent en France, en Italie, en Как говорили, République, сказал en Шадель, во Espagne, Франции, в Испании, en Suisse. и в Швейцарии у нас Ok, maintenant il y en a tous les jours. есть призеры. Теперь каждый день есть Da. призеры. Et il y en a un aussi en Russie qui est là. Ну и в России тоже нашелся один, он Donc, с je sais нами. qu'on en a un peu parlé tout à l'heure, mais on va l'applaudir quand même. Denis, ramène ta chaise. Денис, иди сюда. Alors, Слушайте, ребята, voyons un peu comment il a gagné. давайте посмотрим, как ему удалось это сделать. Raconte un peu l'histoire le soir où tu as gagné. Расскажи, что произошло в тот вечер, когда ты выиграл. Прошлый вечер это была неожиданность выиграть в аукцион, потому что я думал, что третий аукцион по счету, который отменяли 2 предыдущих, они его вдруг его взяли и не отменили. И в итоге последние секунды, когда я нажимал биды чисто для того, чтобы просто нажимать, или как вот даже не думая о том, как их там тратить или еще что-то считать, я просто понимал, что вдруг вернут. Но я как бы так вот именно с этой точки зрения там, не экономил как бы биды и просто нажимал много, очень много раз. А потом в итоге, да, действительно получилось то, что опа, раз, там, Денис там вышел. Ты сколько ставок потратил, Денис? 208 бидов. Да, это 100 евро. 208 сотки потратил. Да. Ну, предыдущий аукцион я там по 300 бидов зашибал. Не жалел я биды, в общем. Я уверен в этом более чем. Donc, si on comprend bien, tu as choisi Apple. Ты выбрал пак Apple, да? Да, я выбрал 5000 евро потратить на Apple. Вот эта коробочка, она в принципе... Это шутка, что это только один лишь компьютер. Есть вот еще такая бумажка, которая говорит, что сейчас придут еще 3 золотых айфона и 1 золотой iPad Air 2. А это самый мощный ноутбук в мире. Вот так вот. Надеюсь. Проверю. Donc en fait, pour faire un récapitulatif, На самом деле, подведем итог. tu vas avoir un Apple MacBook Pro, У тебя Apple MacBook Pro, Retina, 15.4, tout blabla, Retina, etc. Retina или Pro, Tu vas avoir 3 Apple iPhone 6 64 GB en or, gold. 3 золотых айфона, сколько там, 64 гигабайт золотых, Et да? tu vas avoir un iPad Air 2 Wi-Fi. И на один Apple iPad 2R Wi-Fi 16 гигабайт, тоже золотой, да? Да, цены немножко повысились, поэтому пришлось сэкономить. Спасибо. Alors,
А зачем тебе 3-то? Это 3 звезды, которые моя команда открывает, и это подарок для команды, который я ориентирую вот именно сделать команду, мотивировать команду этим. А Фабрис говорит, это подарок 3 девчонкам разом. Команде, только команде. Ah, ils sont là. А кому конкретно? Они здесь? Еще не 3 звезды, конечно, но хотя бы вот одну хотя бы закроют. Есть, да, Лариса Едемиркина, вот она вот стоит, вот она начинает. Лариса, мне очень приятно уже. И надеюсь, ну, по-моему, она все-таки будет первой, кто получит, закроет квалификацию и получит iPhone. Молодец. Отлично. Vous pouvez l'applaudir, on va faire. Давайте поаплодируем еще раз. Красавец. Красавчик. Владимир, спасибо. Alors, ben voilà. Ну вот. Hashtag Colligus! Colligus, Это voilà. Colligus! Vous voyez, parce qu'il y a aussi des questions. Вы видите, что La musique Marina. музыку Марина, музыка поменьше. On va finir là-dessus. On livre les produits partout, hein. Tchèque, République, Italie, Espagne, etc. Человек получает свой продукт в любой стране. В Италии, где у нас еще, в России. Aucun problème. Dans la demi-heure, il y a quelqu'un qui vous appelle et puis les choses se mettent en place. Последующие полчаса звонит вам наш логист и организуем. Donc c'est parti. Старт взят. Et franchement, je vous le répète encore une fois, И честно, я еще раз depuis lundi скажу. dernier, c'est parti С réellement. прошлого понедельника взят настоящий старт. Donc moi, je vous conseille un truc. Я вам советую одно. Les gens qui sont invités, Приглашенные гости. parlez avec les gens. Поговорите с людьми, которые вас Et rentrez là. пригласили. Et n'oubliez pas que mardi, И не забывайте, что во dans вторник, l'après-midi, me semble, dans la matinée, je sais plus. после обеда или с утра, я не помню, Voilà, ceux qui ont envie de parler те, которые хотят со мной пообщаться, avec vous. Un lundi après-midi. Ah. в понедельник. Non, non, c'est pas lundi, c'est pas une conférence. Les gens ils viennent à l'hôtel, à la yacht. Люди, которые хотят со мной пообщаться, соответственно, после апробации приходите в отель Хаят. Voilà, et si vous voulez vous asseoir autour de moi, И если вы хотите сесть рядом со мной, ok, et écoutez, poser des questions, задать вопросы, toutes les questions que vous voulez, любые вопросы, professionnelles, personnelles, business, профессиональные, личные по бизнесу, je serai ravi d'y répondre. я с удовольствием отвечу. Voilà, et ce sera lundi après-midi à Это la будет yacht в à Moscou. понедельник после обеда в Хаяте. Voilà, parlez avec vos leaders. Avec Поговорите с вашими vos лидерами, C'est tout. естественно, попросите включить вас в группу и приходите. Qu'est-ce que je peux vous dire d'autre? И что я могу еще вам сказать? Ça a été un 1-1. Ah, je présente personne, moi, Yann. Je suis désolé, mais vous vous présentez. Vous connaissez toutes Yaya Yamadinova, vous la connaissez? Traduit maintenant. Faites un applaudissement. Yann, tu traduis, Можете je vais venir. поаплодировать также Иляне Ямальдиновой. Merci pour la traduction. Et deuxièmement, parce que c'est la directrice de la communication, donc on l'écoute. Директор Donc, по voilà. коммуникации в компании Colligus. J'ai une question à poser là, rapidement. J'ai une question. У меня вопрос. Est-ce qu'il y a des 4 stars en Russie là? Есть ли среди вас 4 звезды? Ok, donc à part toi, А кроме тебя? c'est quoi toi? У тебя сколько?